रूपं तस्याग्रजामुरीपुरीं माचूरीं भोष्ट्वाहति राधाकुन्दमगिरिवरम् ओह राधिका माधवसं पतित कृपया श्री गुरु तम नतुस्म गुरवे गौरचंद्राय राधिकाय तदारे कृष्णाय कृष्णा भक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः आनंदलीलमाय विग्रहाय हे मद्यप्यचावि सुंदराय तस्मै महाप्रेमरसप्रदाय चैतन्यचन्द्राय नमो चैतन्यचन्द्राय चैतन्यचन्द्राय नमो बद्याभिना मुरली मनोरा राम कृप निधि सुप्रिय चरण की नाचिवामि त्वया विना जीवित्याय देवी त्वं नयमाहं चरण First of all, I offer my Sastang Dandavat Puspanjali, my heart like flowers thousands and thousands of times, at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev, Asmadiya Paramarada Tama Guru Pada Padma, Nitya Lila Pravishta Om Vishnu Pada, अष्टोत्तरशतश्री रूपानुगाचार्यवर्य श्रील भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज прежде всего я предлагаю свои шаштанги на Пушпанджали свое сердце подобно лепесткам цветов тысячи и тысячи раз лотосных стоп моего духовного учителя нитти лилы правишты ом вишнупада штотрашата шри рупанугачарьявари шрилы бхакти веданта нараяна госвами махараджа Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev, to Srila Prabhupada and all of our Sri Rupanuga Gaudiya Guru Parampara. Затем я предлагаю тысячи дандават пранам у лотосных стоп моего Param Gurudeva, Шили Прабхупады и всей Шри Рупануги Гуру Парампары. And finally, I offer my pranam to all the assembled Vaishnavas and Vaishnavis, Panchakalpaturubhyastha, Kripa Sindhubhyavacha, Putitanam Bhavanevyo Vaishnavidyo. И в завершение предлагаю поклоны всем вайшнавам и вайшнаве. Шрила Гурудев ки джай! Астасивки Прабу ки джай!
Jesus. We are very fortunate that the disciples, senior Vaishnavas, disciples of Srila Prabhupada, are gracing us every evening and on parikrama with their presence. Мы очень удачливы, что ученики Шрилы Прабхупады облагодетельствовали нас своим присутствием среди нас. So today we completed the second day of our parikrama. On the first day, we traveled through the holy places in the island of Antardvip, that is island of Atmanivedan, self-surrender. And then today we went through the island of Simantadvip, the island of Stravanam, hearing. Сегодня мы завершили второй день нашей парикрамы, паломничества по Навадвип-даме. Вчера мы посетили первый остров Антардвипу, остров Атманиведаны. А сегодня мы посетили Симантадвипу, остров Шраваны, слушания. Why is Antardvip called Antardvip? Почему Антардвипа называется Антардвипой? Antar means internal. Антар означает внутренний. The core of the heart. Что-то в глубине сердца, очень глубокое внутри нас. So in this regard, when Sri Nityananda Prabhu was taking the young Jiva Goswami on parikrama of Antardvip Mayapur. Когда Шри Нитянанда Прабху повел юного Джива Госвами в первое паломничество по Навадвип Даме, he revealed to Srila Jiva Goswami that 4,500 years before, он явил Дживе Госвами, что 4,500 лет до них, when Sri Krishna was manifesting his beautiful loving pastimes in Braja, когда Шри Кришна являл свои сладчайшие игры во Враже, when he was only 5 years old, he was with his friends and they were too young to take the cows, so they were taking the small calves out to graze. Когда Кришне было еще 5 лет, он был слишком маленьким для того, чтобы пасти коров, и ему доверили лишь теляты, поэтому он со своими друзьями пас маленьких телят. Sri Krishna had just liberated Agasur, and the soul of Agasur floated through the air and entered into the lotus feet of Krishna, and all the demigods were amazed and chanting Jai, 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 Jai. После того, как Кришна дал освобождение Агасуры, и все девоты увидели, как душа Агасуры переместилась по воздуху и вошла в лотосные стопы Кришны, все с радостью ликовали Jai, Jai. Hearing their celebrations, Lord Brahma thought, what's going on? All the devatas are having a party, I was not invited. Услышав этот радостный шум, Брахма заинтересовался, что там происходит, почему меня девоты не пригласили на этот праздник, что там происходит. So flying on his huge, graceful swan carrier, Lord Brahma came down from Brahmalok and down to earth, and he was looking and seeing Krishna playing with his friends. И чтобы узнать, что там происходит, Брахма сел на своего огромного лебедя из Брахмалоки, прилетел на землю и увидел Кришну там и его маленьких друзей. See, Krishna was surrounded by circles of his friends. Кришна сидел. They were having a picnic together, taking lunch together. Кришна с друзьями в это время обедал в лесу. Он сидел в центре, окруженный многочисленными кругами своих друзей. All the boys were sitting, but Krishna was standing. На самом деле, все мальчики сидели уже, а Кришна стоял. Because he wanted to look at his friends. Потому что он хотел посмотреть на всех своих друзей. In the front row, the next row, the next row. Чтобы видеть, чтобы никто не мешал ему видеть всех друзей, он встал и рассматривал всех. And he was talking with them and smiling, but every single friend thought that Krishna's only looking at me and talking to me. И Кришна улыбался, всем разговаривал, но каждый из мальчиков был уверен, что Кришна смотрит только на него и общается лично с ним. He had yogurt and fruit and rice in his left hand. В левой руке, в левой ладошке у Кришны был йогурт, рис и фрукты. Because he was standing up so. Так как он стоял, он вот так кушал, стоя прямо из ладошки. So everyone knows that you should not touch prasadam with your left hand. Все знают, что прасадам левой рукой не трогают. But sometimes when you're only 5 years old, you forget. Но когда тебе всего лишь 5 лет, это легко забыть правила. So Krishna, not following any etiquette, very lovingly exchanging
glances and discussions with his friends and eating with his left hand. И позабыв о культуре поведения, всех правилах предписания, Кришна радостно кушал из левой руки и общался со своими друзьями. Some people say that Lord Brahma had a doubt. How can this be God? Некоторые люди трактуют эту лилу с ракурса, что Брахма засомневался, может ли Кришна, этот маленький мальчик, быть Богом, Бхагаваном. But this conclusion we don't accept. Но это неверный вывод. Brahmaji knows that Krishna is God. Брахма знает, что Кришна Бхагаван. Otherwise, at the beginning of the manifestation of the universe, how did he speak the Brahma Samhita, Govindam Adi Purusham Tamaham Bhajami? Иначе как бы он поведал Брахма Самхиту, Говиндам Ади Пурушам, если он не знает, что Кришна Говинда это Бхагаван? So he did not try to steal the friends and the calves of Krishna. To test, is he God or not? Поэтому Брахма не решил похитить телят и мальчиков, чтобы перепроверить, является ли Кришна Богом или нет. But what he wanted to do was, he had an inquisitiveness, a curiosity. I want to see more wonderful pastimes. На самом деле, что случилось, просто Брахма стал очень любопытно. Он был заинтригован, хотел увидеть еще побольше лил. And so this is why he tried to спровоцировать away Krishna's friends and calves. И решил, если вот что будет, если я похищу телят и друзей Кришны. So this bewilderment came in the mind of Brahma by Yogamaya. Вот это заблуждение возникло в уме Господа Брахмы по воле Йогамайи. Because our Lord Brahma in this universe, Chaturmukh Brahma, he's a pure devotee. Потому что наш Чатурмух Господь Брахма. You can see also a parampara, he goes up, he's our first guru after Krishna. Чатурмук Брахма, управляющий нашей вселенной, на самом деле является чистым преданным Кришны. Он адигуру нашей сампрадаи. We are in the Brahma Madhva Gaudiya Vaishnava Sampradaya. Потому что мы с вами относимся к Брахма Мадва Гаудия Сампрадаи. So Madhvacharya, he thought that, oh, how can our original guru go in Maya? Поэтому Мадхвачарья думал, как могло так произойти, что сам Адигуру, изначальный гуру нашей Сампрадаи, попал под влияние иллюзорной энергии, это будет конец всей Сампрадаи. So these two chapters on Brahma Vimoha and Lila from Srimad Bhagavatam, he thought, oh, someone has made up this story and stuck it into the Srimad Bhagavatam, so I don't accept, we'll take it out. Поэтому для Мадхвачарьи было... Chapter 13 and 14, 10th canto. Мадхвачарьи было неприемлемым идеей, что Адигуру... Его сампрадай мог оказаться в заблуждении. Он подумал, что вот эти 12 и 14 главы 10 песни Шримад Бхагаватам были приписаны кем-то, добавлены позже, поэтому он их не признавал как оригинал и не верил в это. But before you start tearing pages out of your Srimad Bhagavatam. Но перед тем, как начать выдирать страницы из своих Шримад Бхагаватам, you should know that these two chapters are very bona fide and beautiful, originally spoken by Shukadeva Goswami. Сначала вы должны понять, что эти not interpolation. Что эти главы действительно часть изначального Шримад Бхагаватам, поведанного Шукадевом Госвами. So you should understand that it was Yogamaya who bewildered Lord Brahma. To make him think, I can see more amazing pastimes by my empirical endeavors. Вы должны понимать, что йога майя сама помутила интеллект Брахмы, чтобы побудить его вот на этот поступок, что он думал, я сейчас заставлю Кришну видеть лилы и увижу больше лил благодаря своим вот этим эмпирическим попыткам. You cannot see Krishna's pastimes by the experimentation. То есть опыты на Кришне ставить не надо. Ничего хорошего из этого не получится, ничего, никаких лил вы не увидите. Like a scientist in a laboratory. Oh, if I add this chemical to this, what will happen? Кришна не объект для экспериментов, только как научных экспериментов, которые ставят в лабораториях. Вот это неприменимо к духовной реальности. So Brahma was investigating. Oh, if I take his friends and I take his cows while he's not looking, then what will he do? Вот Брахма вот так и подумал, как ученый. Вот если я заберу у него друзей и телят, что он будет делать? Вот хочется понаблюдать за этим. So this was the mistake of Lord Brahma. Это была его ошибкой. You know that Indra, he tried to smash and kill all the bridge buses by sending heavy rain and thunderbolts. Как вы помните, разгневанный Индра попытался убить всех бриджабаси и разнести в пух и прах весь врач. But Lord Brahma, trying to steal away the cows and cows was a greater offense than Indra trying to destroy all Vrindavan and all bridge buses. Но проступок Брахма был гораздо серьезнее, потому что он попытался
пытался разлучить Кришну с его любимыми друзьями. Why? Because when Indra sent the rain, then Krishna and all Brijbasis and even Gopis, they all stayed very close together for 7 days and 7 nights under Govardhan Hill. So Indra's action brought everyone together. But Brahma's action separated Krishna from his friends for 1 year. Потому что в результате глупости Индры, в результате его попыток уничтожить врач, Кришна, Гопи и все Враджабаси оказались вместе на целые 7 дней и радостно проводили это время. То есть он создал возможность встречи Кришны с его возлюбленными. А Брама, наоборот, он создал разлуку Кришны с его друзьями на целый год. So we cannot analyze what happened in a legal perspective. We have to think about what was the effect on the brain. Поэтому всегда все анализируется в лилах по результату. Какое влияние, каков конечный результат на прему. So, of course, Brahma could not steal the friends of Krishna. Each little friend of Krishna, even the calf, is more powerful than millions of Brahmas. Конечно же, Брахме не под силу похитить мальчиков, друзей Кришны, или даже телят, потому что не то, что мальчик, любой из мальчиков, любой из телят гораздо могущественнее Брахмы. But by the influence of the Lila Shakti, Brahma stole Maya. Illusory boys and illusory calves. Но Йога Майя позволила ему верить, что он украл телят и мальчиков, хотя на самом деле он украл их тени. Иллюзорных мальчиков, иллюзорных телят. The real boys and calves were still on the bank of Yamuna. Настоящие мальчики и телята оставались на берегу Ямуны. But Krishna was looking for them. Where did my friends go? Кришна повсюду разыскивал их. Because Yoga Maya covered Krishna, covered those boys from the vision of Krishna. Что Йога Майя скрывала телят и мальчиков от взора Кришны тоже. So Krishna expanded himself and became all the boys and calves, and he went home. Every morning, Krishna himself, in the form of the boys, woke up, came to his house. Oh, Krishna, wake up, it's time to go, to take the cows out. Krishna himself, in many forms, was coming and calling on himself, and going out and playing with himself in many forms every day. И поверив, что он потерял друзей и телят, Кришне пришлось создать множество экспансий и заменить каждого из них собой. То есть Кришна стал каждым из мальчиков и каждым из телят, и каждое утро все эти копии мальчиков приходили домой за Кришной. Сам Кришна в форме этих мальчиков приходил за собой, звал себя на пастбище, брал телят и уходил. Вот так прошел целый год. So why did Krishna do that? И почему Кришна так решил эту ситуацию? Because he was only 5 years old. Кшама было всего лишь 5 лет. When he lost his friends and the cows, he said, how can I go home? And I've lost my friends and cows. What will I say to my mother? Он на самом деле просто очень испугался, потому что когда он понял, что он потерял и друзей, и телят, он страшился вернуться домой и сказать об этом маме. So when a little child does something wrong, they'll go to great lengths to hide it from the adults. Поэтому дети, когда они шкодничают, они прилагают все усилия, чтобы скрыть это от взрослых, от родителей. So Krishna played in this way, hiding what had happened from everyone. И вот это была попытка Кришны скрыть от всех взрослых, что потерялись все дети и телята. For one whole year. И так целый день он играл роль всех мальчиков и телят. Almost. Not only a year, just a few days short of 1 year. А, целый год. Yes, sir. So, Brahma, he made offense. Brahma made a mistake. То есть Брахма совершил оскорбление, он совершил огромную, серьезную ошибку. But you should know, it was not his fault, it was not really offense or mistake. Only the Lila Shakti has made this happen. Он стал жертвой задумки Лила Шакти, на самом деле. Он просто был инструментом, нет его вины тут. Он просто сыграл свою роль вынужденной. Why? Йога Майи. Why? Почему? Why did Yoga Maya do this? Почему она вынудила его оказаться в такой ситуации? Because Krishna is Jiva Lampat. Потому что Кришна Джива Лампат. Ахоти Данья Праджагоману Вьястанами Тампитам Атива Теймуда Вьясам Вибор Ватсата Датмана Ятрипте Дьяпи Начала Мадварьяха. Lord Brahma, later, when he realized his mistake, he offered this prayer to Sri Krishna. Позже, осознав свою ошибку, Господь Брама произнес эти слова, извиняясь перед Кришной. Oh, Krishna, you are so jiva lampat. You have a very greedy tongue. Кришна, ты такой жадный, jiva lampat. To taste the love of your devotees. Тебе так хочется вкусить. Ты ненасытный до любви своих преданных. And with great bliss for 1 year, you have
drunk the breast milk of all the mothers in Braj. One mother was not enough for you. Ты просто такой обжора, что тебе не хватало молока своей матери. Целый год напролет ты пил грудное молоко всех матерей Браджа. You always want to taste newer and newer, fresh, fresh love. Тебе всегда мало любви, тебе хочется новой любви, всех оттенков разнообразия любви. And you wanted to drink the from the udders of all the cows in Vrindavan. И еще ты хотел напиться молока из выменьки всех коров Браджа. Yatriptya dhyapi nachalam advaraha means and the happiness, the satisfaction that you feel tasting the love of all the mothers and all the cows of Braj was such. Only drinking one drop gave you more satisfaction than all the Vedic fire sacrifices which have been performed since the beginning of time. И вот это лила, то что ты напился молока всех матерей коров, доставляло тебе такое огромное удовольствие и удовлетворение, что одна капля молока тебе доставила больше радости, чем все вместе взятые молитвы Вед. So when Lord Brahma was glorifying Krishna's beauty, Krishna was just looking here and there, not looking at Brahma. Когда Брахма прославлял Кришну, делал комплименты его красоте и так далее, Кришна вообще не обращал на него внимания, ему было скучно, он смотрел по сторонам. Brahmaji said this verse to glorify the love of Krishna's devotees, because he thought this will attract Krishna's attention. Брахма сменил тактику и стал прославлять преданных Кришны, поняв, что это заинтересует Кришну гораздо больше, чем комплименты. But while Brahma was bowing down and offering prayers, Krishna was still. Когда Брахма все кланялся, молился, Кришна просто смотрел по сторонам так. He didn't even look at him. Он даже на Брахму не смотрел. So then Brahmaji said. И затем Брахма сказал: Шри Кришна Бришикула Пускара Джоша Дхайн Сманиджара Двиджа Пашудари Бриди Карин Уддама Савра Харо Чити Ракшаса Друг. Ракшаса Друг. Акалпам Акам Ахан Бхагаван Намасте. О Бхагаван. О Бхагаван, сказал Брахма. Just like the sun causes a lotus flower to bloom, so your presence is like the sun causing all the devotees in the Vrishni dynasty, the Yadu dynasty, to become full of life. Подобно тому, как солнечный свет вдохновляет лотос распуститься, ты вдохновляешь всю династию Яду. And just like the full moon causes the ocean to swell up with high waves. So similarly, your presence causes the prosperity of all the earth and the Brahmins and the cows and the birds to the waves in the ocean of their prosperity rise up. И подобно тому, как влияние Луны, Луна оказывает притяжение, влияние на океан, приливы и отливы, твое присутствие во Врадже вызывает волны благополучия и процветание среди пастухов, коров и всей земли. You take away the darkness of adharma, irreligion. Ты разгоняешь мглу неправедности. And you destroy chiti rakshasa druk. You destroy the rakshasas, the demons. И ты уничтожаешь ракшасов, демонов. So I cannot realize the extent of your transcendental form, your bliss. And the joy that you feel in exchanging love with your devotees, it's all beyond my mind. Я не могу постичь твою трансцендентную форму и ту радость, которую ты испытываешь, общаясь со своими вечными спутниками. Это запредельно для моего понимания. So all I can do is Акалпам Акам Ахан Бхагаван Намасте, bow down to you. Поэтому все, что я могу сделать, это склониться перед тобой. Акалпам, until the end of the universe. Склониться и остаться в поклоне перед тобой до конца вселенной. Акалпам Аркам, as long as the sun shines, I bow down to you again and again. И я остаюсь буду пребывать в вечном поклоне перед тобой, пока светит солнце, я кланяюсь тебе. Brahmaji was crying. Пока есть солнце во вселенной, Брахма плакал. He said, Krishna, you are like the sun and the moon.
Кришна сказал, Брахма сказал, Кришна, ты подобен солнцу и луне. So the sun and the moon are the two eyes of the universal form. А солнце и луна это два глаза вселенской формы. By speaking this poetry, the dhwani is that Lord Brahma was saying, please, Krishna, just look at me once. То есть Брахма выражался этими метафорами поэтичными, чтобы намекнуть на Кришну, что ему обидно, что Кришна не смотрит на него. Просто взывал о милости, но хоть взгляни на меня одним глазом. If a master praises his servant, or if he chastises his servant, it means they have a relationship of master and servant. But if the master neglects the servant, then there is a doubt. Do they really have a relationship? То есть, если хозяин благодарит слугу, это хорошо. Если хозяин ругает, журит слугу, это тоже хорошо, потому что это указывает на то, что есть отношения близкие. So, но если хозяин уже просто игнорирует слугу, это очень плохо. То есть уже значит ему вообще дела нет до него, нет никаких отношений. So, Krishna, your chastisement is far preferable than your neglect. То есть даже когда лучше, чтобы ты меня ругал, Кришна, чем просто молчал и пренебрегал мной. But see, Krishna did not look at him. Но Кришна все еще не смотрел на Брахму. So Brahmaji just said, till the end of the universe, until the as long as the sun shines, I just bow down to you again. И Брахмаджи сказал, тогда я буду просто кланяться, останусь в поклоне перед тобой навеки вечной. This was also his guilt and criticism of himself. Это тоже было проявление его раскаяния. Akalpa means to, in this context, it means to the end of this life of Lord Brahma. Akalpa, то есть до конца Акалпы, то есть до конца жизни Брахмы. Brahma was thinking, if any living entity in the world develops bhakti to Krishna, then they'll be liberated and go to Goloka Vrindavan. They'll go back home, back to Godhead. But I live for the 311 trillion years. So I cannot go to see Krishna, to Goloka Vrindavan for 311 trillion years. I am the most fallen and useless person. Брахме было обидно, он думал, любой живой. I will be the last one to go. Любой человек, предавшийся Господу и осознавший его, он отправится на Голоку Вриндавану, или в этой жизни, или там в следующей жизни, или к концу жизни. А мне придется жить 311 триллионов лет, то есть я тут застрял надолго. Значит, я самый неудачливый, самый неквалифицированный, никчемный. Akalpa means until the end of the kalpa. Akalpa. Or the word akalpa also means the alankar or bhushan, ornaments. Akalpa значит до конца kalpa или akalpa означает украшение. That means, O Krishna, I bow down not only to you, but I bow down even to your ornaments. То есть тут кроется смысл, Кришна, я кланяюсь не только тебе лично, но и твоим украшениям. What ornaments? Каким украшением? No midyatebra bapaseita dadamburaya gunjava thangsa paripichila sanmukaya. Lord Brahma said, oh, you are decorated with earrings not made of gold and jewels, but made of gunja berries from the forest. So here akalpa means I even bow down to your earrings, the gunja berries in your earrings. То есть Брахма выражает почтение даже украшением Кришны. И какие у него украшения? На Кришне нет золотых сережек или там хотя бы серебряных. На нем сережки из ягод гунжа, самодельные. And arkam means the sun. Arkam значит солнце. But arka also means, in Vrindavan there are many plants with the flowers and fragrance. But there's a very small plant that has no fragrance at all. It is quite insignificant. So he's saying, I bow down to all the trees and creepers and grass in your Vrindavan, in your Brajamandal, even the arka plant, which has no fragrance at all, pronounce. Арка – это солнце, также арка – это такой кустарник. Во Вриндаване очень много различных фруктовых, там, плодовых деревьев, цветов, кустов, которые дают там цветы, плоды. А есть такой кустарник, арка вообще ничего не дает такого, почти как сорняк. И вот Брахма говорит, что даже это ему растению арка, я кланяюсь. But still, see, Krishna did not even look at him. Но Кришна продолжал игнорировать Брахму и не смотрел на него. So then Brahmaji got onto his hangsabahan, swan carrier. Сел на своего лебедя тогда. And flew away. И улетел. And as he was flying away, he was feeling so depressed. Ему было так как-то тошно, так было тяжело на сердце. I am a great offender. Он думал, я такой оскорбитель. Very soon,
It was Dwarpa Yuga. He thought, then Kali Yuga will come and Krishna will come again. Он думал, скоро наступит Кали Юга и Кришна снова придет на землю. In the form of Chaitanya Mahaprabhu. В этот раз он придет в облике Чайтани Махапрабху. And in that form he's even more merciful. А в этом облике он будет чрезвычайно великодушным. Krishna says, Я ятамам попадьянте и тангстатаева баджамян. I reciprocate with you. If you surrender in a particular mood, then I reciprocate with that mood. Кришна обещает взаимность. Он говорит, если вы предадитесь мне в определенном настроении, то я отвечу вам в той же мере. But Chaitanya Mahaprabhu is not like that. Patra patra vichar namna kurte na swam param vikshate deya deya vimash kopi nahiva kala pratiksha pabhu. He never looks if you're qualified or unqualified, offensive or not offensive, or whether he should give you this prema or not. Or what time or anything, he just gives. То есть Кришна строг, он строго измеряет, сколько вы дадите ему, и он тем же ответит вам. Но Махапрабху, он иное настроение, он настолько великодушен, он не придирается к квалификации. Есть квалификация, нет квалификации, достоин, недостоин, ему не важно, он все равно щедро дает Кришна прямо. As Brahmaji was remembering, Chaitanya Mahaprabhu is so merciful. I should take shelter of Gauranga Nam and Gauranga Dham. So then he made a U-turn on his one and he came and he flew down and landed here in Mayapur. И пока Брама так летел в таких печальных раздумьях, и он подумал, что вот на самом деле у меня будет замечательный шанс, если я повстречаюсь с Чайтанья Махапрабху, потому что он будет очень милостивым. И такой оскорбитель, как я, все равно сможет обрести милость. И он сделал резкий поворот своего лебедя и спустился сюда, в Навадвипдаму. And taking shelter of this Navadvipdham, then he began to remember Mahaprabhu and chant his holy name. И принял прибежище у этой святой земли и стал тут медитировать на Гаурангу Махапрабху. Гауранга, Гауранга, Гауранга! After a short time, the golden form of Satchinandan Gohari appeared before Lord Brahma. Махапрабху не заставил себя ждать долго. Очень скоро он явил свой прекрасный золотистый облик взором Господа Брахмы. Chaitanya Mahaprabhu was smiling. Махапрабху улыбался. And he was looking at him. И смотрел в глаза Брахмы. Brahma was... Брахма выдохнул с облегчением. He was very relieved. He's looking at me. Повезло, он смотрит на меня. He's more merciful than Krishna. Он гораздо милостивее Кришны. Добрее. Махапрабху said. Махапрабху сказал. О, Брахмаджи. О, Брахмаджи. You are my dear devotee, and you are always one of my favorites. Я обожаю тебя, ты мой дорогой преданный. So you can ask from me any benediction you want. Поэтому проси у меня что хочешь. Брахмаджи said. Oh, when you appeared in the Dwarpa Yuga, at that time, I was very proud, thinking, I am the Lord of the universe, the creator of the universe. Брахма сказал, Господь, когда ты пришел в Двапара Югу, я оплошал, потому что у меня было такое эго, что я заведующий всей вселенной, я Четвермук Брахма. And because of my pride, I was blinded. Я ослеп от гордыни на тот момент жизни. And I made offense to you. И я оскорбительно повел по отношению к тебе. So I'm begging you, please give me this benediction. И я умоляю тебя, благослови меня. That when you appear in the Kali Yuga, что когда ты придешь в век Кали, that I can take birth, not as Brahma, the highest birth in the universe, but very low birth, not low caste, out of caste. Явана, калача. Умоляю тебя дать мне рождение воплощением в очень низком сословии, даже не шудры, вообще вне кастовым. Сделай меня млечхой. And on being born in outcast, in a very low condition,
My pride will go away. I'll be humble. And please always give me the association of your near and dear associates. Присмири меня, пожалуйста, чтобы мне нечем было гордиться. Я хочу ощущать себя очень приниженным и иметь возможность общения с твоими дорогими преданными. Sri Chaitanya Mahaprabhu said, "O Brahmaji." Mahaprabhu сказал, "О Брахмаджи." I am blessing you. Я благословляю тебя. That before I appear in this world, you will take birth in a Muslim family. Что еще до моего прихода на землю ты родишься в мусульманской семье. And from the beginning of your life, you'll be very, very humble. И с самого начала жизни ты будешь очень кротким. You will chant 192 rounds of Hare Krishna Maha Mantra every day. Three lakhs Harinam. Ежедневно ты будешь повторять 192 круга, 3 лакха Hare Krishna Maha Mantra. And you will be known as Namacharya Srila Haridas Thakur. И ты прославишься под титулом Намачарья Харидаса Такура. And you will assist me in my mission of spreading the glories of Harinam Sankirtan everywhere. И ты будешь моим сподвижником, ты поможешь мне распространять, пропагандировать мою миссию воспевания святых имен повсюду. So then, Mahaprabhu said, Brahma, I want to reveal to you my heart. Чайтанья Махапрабху сказал, Брахма, я хочу раскрыть тебе мое сердце. When I appear in this world to spread the Harinam Sankirtan, this is the external reason for my appearance. Когда я прихожу в этот мир распространять Харинама Санкиртан, это внешняя причина моего явления. That is a Bahir. Bahiranga, external reason. Bahiranga. But I have antaranga, inner reason. Но есть внутренняя причина, антаранга. What is that? И что это за причина? Sri Radaya Pranaya Mahima Kidrisho Vanayeva Swadhyad Bhutta Madhurima Kidrisho Vamadiya Saukyam Chasya Madanubhavata Kidrisham Veti Lobat Tadbhavatya Samajani Sachi Garba Sindo Harindu. Oh, you should all know. Все заучите на память. We have heard how little Krishna was a Jivalampat. Мы слышали о том, как маленький Кришна был Jivalampat. The love, the praying is so intoxicated. Intoxicating for him, he wants more and more. He's atripti, that means always without satiation. Был обжор этой любви. Он постоянно, он ненасытный был до любви своих преданных. Ему всегда хотелось больше и больше и больше. And when Krishna became Nanda Kishore, young adolescent, then he tasted love of Braj Gopis and wanted to experience more and more love. New, that's why Krishna is called Navapriya, always looking for a new gopi. То есть детство он все время был ужасным, до молока, до масла, до любви, родительской любви, позже до дружеской любви. А когда он подрос и стал кишором, юношей, то он уже был, стал зваться Наваприя, что он всегда ищет новую гопи себе. Of the Radhika and millions of gopis. Он ненасытный до любви, и теперь он уже вкушал это разнообразие любви в Раджа-гопи, Радики, миллионы. Still he was lumpat. Экспансии. Все же он был ненасытным. And he was thinking, what kind of experience is Radharani having? Ему было мало. When she meets with me, I see that I am happy. But she seems to be experiencing millions of times more happiness than me. Он не понимал, что я испытываю огромное удовольствие, огромную радость при встречах с Радикой от ее любви. Но мне кажется, что она испытывает гораздо больше радости при встречах со мной. Вот мне интересно, что она испытывает. See, Krishna became even more lumpet. То есть он был заинтригован до предела. Kiddisho Veti Lobat, impelled by his greed, Lobat. See, Krishna appeared from the womb of Satyamata in Navadvip Dham. Sri Radhaya Pranaya Mahima, to discover how deep is the love of Radhika. Он хотел постичь глубину любви Шримати Радики. And? Силу ее любви. Oh, what is the sweetness in me that only she can experience through her love? Он хотел понять, какую сладость Радика испытывает во мне, что она видит во мне глазами своей любви.
How does Radhika experience my Rupa Madhuri, the beauty of my form, my Venu Madhuri, beauty of my flute playing, my Leela Madhuri, beauty of my dancing? Воспринимает сладость моей формы, моей игры на флейте, сладость моих танцев. And when she tastes those madhuris, what happiness, sokyam tasya madana bhavarita, what happiness does she experience? I want to know. И какую радость испытывает она, когда она вкушает мою сладость? Вот я хочу знать это в полноте. So, Chaitanya Mahaprabhu said, Brahmaji, I am coming as Sri Chaitanya Mahaprabhu to fulfill my three types of love, these three inner desires. И Гауранга Махапрабху поделился этим секретом с Господом Брахмой и сказал, я приду, чтобы познать вот эти... So the place where Gauranga Mahaprabhu revealed his antarik bhav, his inner mood to Lord Brahma, is called Antadvi. И вот то место, где Махапрабху поделился этим откровением с Господом Брахмой, как раз и называется Антардвипа. Then today we began to do parikrama. Антардвип ки джай. Today we went to do parikrama of Simantadvipa. А сегодня мы отправились на Симантадвипу. And it was raining heavily, so we could not go into the jungle, into the forest behind the Saradanga, the Jagannath temple. Из-за сильного дождя нам не удалось войти в лес туда за пределами Сараданги, храма Джаганната. So you have to come back next year to go there. Придется вернуться вам в следующем году, чтобы посетить это место. That is the most beautiful place in all Navadvipa. Самое сладкое место во всей Навадвипе. There is a beautiful forest. Прекрасный лес. Many, many mango trees. И манговая роща растет. Banana trees. Банановые пальмы. And there is Sridhar Angan, that is the courtyard and the broken heart of Kolavecha Sridhar. И там живет Kolavecha Sridhar, расположена его старенькая хижина там. Kolavecha Sridhar was a very, very poor Brahmin. Kolavecha Sridhar был очень-очень бедным брахманом. He lived in a small broken hut with holes in the roof. Он жил в крошечной хижине такой с дырявой, продырявленной крышей. He was so poor, he used to go into the jungle and he would cut banana leaves. Он был настолько бедным, ему приходилось уходить в джунгли. And чесаком собирать там банановые листья с пальм. And pick banana flowers. Он собирал цветочки банановые. Because from the flowers, that is called mocha, banana flower mocha. You can make banana flower sabji, very delicious. Потому что из банановых цветов можно сделать очень вкусное сабджи, не называется моча. Nimai Pandit likes it very much. Nimai Pandit любит сабджи из банановых цветов. I have also made the banana flower sabji for my guru. Мне посчастливилось сделать сабджи из этих цветов для гурудева моего. It's a very difficult technique. Это трудная техника. You know? Have you done it? Yes, so you know. If you have done it, then you know. Тот, кто готовил такое сабджи, знает как. And the stalk inside the banana flower is called tor. И тор — это стебелек внутри этого цветка. And he used to make bowls, small bowls from banana bark also. Я сделал из банановой коры делал маленькие тарелочки, плошки такие. So nearby there's a nearby town called Bamanpakor. И рядом был расположен городок Bamanpakor. And there was a marketplace there. Там был базар. And Kolavecha Sridhar used to pick the things from the jungle, come and put them on his cloth like this, and that was his shop. И Kolavecha Sridhar собирал в лесу вот эту банановую кору. Там цветочки банановые, собирал вот эти листья и приносил вот эту продукцию на этот местный рынок, в этот городок, раскладывал перед собой, это была его лавка. There was a vine growing on the broken roof of his hut, and sometimes a pumpkin would grow there, and he would pick that pumpkin also and put that in his shop. А на крыше вот хижины, as the center of the display. Старой этой крыши росла лиана, и периодически на лиане вырастала тыква, и вот когда тыква уже была зрелой, он тоже нес ее на базар продавать. So people, they like to get the banana products from Kolavecha. Kolavecha means the banana product seller. Kolavecha Sridhar. Sridhar — это было его имя. Kolavecha значит продавец банановой продукции. Because just like Yudhisthira Maharaj was devoted to the truth, so Kolavecha Sridhar was a completely honest person. When someone asked how much is that, he did not tell them a very high price, and then they have to haggle with him and go down, you know, like trying to get a rickshaw in Vrindavan. Люди любили покупать у него
продукцию, потому что подобно тому, как Юдиштир Махарадж славился своей честностью и справедливостью, он был очень честен и порядочен. Никогда не задирал цену, чтобы потом вынуждать вас торговаться там полчаса, как нам приходится за рикши постоянно торговаться. Задирают цену там запредельно и надо ее сбивать. Он говорил все как есть. Настоящую цену она всегда была низкой. You know what it's like? Oh, Vaya, how much is it to Madan Mohan? Сколько до Madan Mohan? 500 rupees. 500 rupees. Hari Baba, I'm not a tourist, I live here. Но я же не турист, я тут живу. Don't give me the Bidashi price. Что ты придумываешь там цену для иностранцев? 40 rupees. Ну тогда 40. No, 100 rupees. Нет, 100. And you have to haggle for a long time. И вот ты стоишь полчаса и вот так торгуешь и торгуешь. So if people were in a hurry, they would go to Kolaveta Shuddha, because he would tell them very fair price, no haggling, they could buy and go. Людям, когда им было некогда вот это тратить время на эти торги, они просто подходили к его лавке, брали все, что им надо, и всегда за хорошую цену шли дальше. From his business, he would earn only a few pennies. Но он зарабатывал всего лишь пару копеек. And half of the money that he earned, he would buy things to offer for puja to Ganga Devi, the goddess of the Ganges. Обязательно половину заработанного он тратил на то, чтобы купить ингредиенты для пуджи, для Ганги. And the other half he would use to maintain his life. А на вторую половину он жил. And so he barely had enough to eat and something for some food. И, конечно же, у него не часто была в доме еда, и носить ему особо было нечего. But actually, he was not poor. Но он не был бедным по факту. Because every night he was chanting, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Потому что каждую ночь он искренне воспевал святые имена Кришны. He could not sleep at night. Он не мог спать ночью. He was weeping in separation, oh Krishna, oh Shama Sunda, oh Yashoda Nanda. Он всегда думал о своем любимом Кришне и страдал в разлуке с ним. Звал его. And his chanting was so loud that the people who lived in the village in the distance, they could hear it. This person is so poor, he doesn't even have enough food. His belly is so empty, he cannot sleep at night and he's crying due to starvation. Он жил в лесу, там на окраине деревни, все равно он так громко воспевал, что люди, живущие в деревне неподалеку от него, слышали его ночные как вопли. И думали, он настолько бедный, он прямо воет от голода по ночам. So you know that Sri Krishna said, Naham basami vaikunte yoginam radhye nacha yatra gayanti madhvakta tattatishtami narada. I don't live in Vaikuntha and I am not in the hearts of the yogis, but I always go there where my devotees are singing my holy names. Как сам Кришна сказал, он сказал, я не живу ни на Вайкунхе, ни в сердцах йогов, я живу там, где воспевают мои имена. So when Nimai Pandit was a young, quarrelsome student, в детстве, в юности Нимай, когда он был достаточно еще таким вредным, надменным, his mama Sachimata used to say, "Oh, Nimai, can you go to the marketplace and get some banana flowers for sabji and some plates and bowls?" Иногда мама просила его сходить на рынок и купить там или банановых цветов или что-то для сабджи или там ложки эти из банановой коры. So then young Nimai Pandit used to go to the marketplace. Yatragayanti Madhvakta Tastatitstami Narada. And that's the only store that he went to. Kolaveta Shridhara. Ходил только в лавку Kolaveta Shridhara. Никуда в другую лавку он не ходил. Very young and beautiful. Он был очень красивым. Hello, Shridhara. И он начинал, Шридар. How much you want for these banana flowers? Сколько ты хочешь за свои цветы бананами? Then Kolaveta Shridhara would say a very reasonable price. И Kolaveta Shridhara называл очень маленькую. Nimai would say, oh, that's extortionate. Шридар называл очень низкую цену, а Nimai начинал тут же возмущаться. Да что это грабеж среди бела дня? I'll give you half. Давайте половину дам. And then Kolaveta Shridhara said, no, no, no. Kolaveta Shridhara said, нет, половину не надо мне давать. Mahaprabhu anyway would just put the money down and grab it. Nimai не слушался, кидал действительно ровно половину запрошенной цены и уже хватал товар и начинал бежать оттуда. How much is that pumpkin? А за тыкву сколько ты хочешь? What extortionate price? И Шридар называл цену, он опять возмущался. I'll give you this much. Что
Что ты задираешься? Ну, давай тебе вот столько дам. And he would grab the pumpkin and go to run away. Хватал тыкву и пытался с ней убежать. And Kolavishvetashvidhar would get up and grab the pumpkin and he would give it to me. Kolavishvetashvidhar хватался за тыкву с другой стороны и тянул к себе, сказал: оставь тыкву в покое, отдай мне ее. But Nimai Pandit was young and strong and pulled. Nimai это сильнее был и крепче, он всегда выдергивал силой. He said, Sridhar, what kind of behavior is this? И еще начинал ругать Шридхар, говорит: что ты себя так ведешь? Every day you're giving things for free to Ganga Devi. You should give something free to me also. I am the father of Ganges. Ты такой жадный. Каждый день Ганге ты все даешь бесплатно, а мне ничего бесплатно дать не хочешь. Я же отец Ганги. Kolavita Sridhar covered his ears. Vishnu, Vishnu, Vishnu. Kolavita Sridhar просто краснел от этого богохульства, закрывал уши и говорил: Шри Вишну, Шри Вишну, Шри Вишну. You don't have any respect for Mother Ganges. Как ты можешь так выражаться в адрес Ганги? Usually as people get older, they become more peaceful and more self-controlled. But the older you become, the more restless and crazy you become. Что с тобой, мальчик? Обычно с возрастом люди становятся спокойнее и мудрее, а ты с возрастом все дурнее и более озорной и безумной становишься. Mapu said that you only pretend to be poor. Махапрабху кричал в детстве: ты просто притворяешься бедным. I know you are very rich, but you are hiding it from everyone. Я знаю, ты очень богатый, ты прячешь свое сокровище от всех. Kolavita Sridhar said, look, Nimai, is this the only shop that sells banana products in Navadvip? И Шридхар уже просто уставал от этих постоянных споров. Why don't you go to someone else's shop if you don't like the service? Нимай, но если у меня такие высокие цены и тебе не нравятся мои услуги, ну разве у меня это единственная лавка на рынке, которая продает банановую продукцию? Ну сходи к кому-нибудь другому. Ну зачем ты меня мучаешь? Nimai Pandit said, I am not that kind of customer. Nimai говорила: я не такой покупатель. Ты что обо мне думаешь плохо? You are my regular supplier. I have loyalty. Я верен своим поставщикам. Всегда хожу в одно и то же место. Just give me this and this and this for free. Просто давай мне вот бонусом вот это бесплатно сегодня. Kolavita Sridhar said, he gave pranams. He said, Kolavita просто поклонился уже Nimai. Oh, Brahmin boy. Брахман. I am just your dog. Я просто твоя собака. I bow down to you. Кланяюсь. You can take some free things and just take your what you want and go. Ну, если тебе так нужно что-то бесплатно, ну возьми, что тебе надо, и иди уже с Богом. Nimai Pandit said, ah, now you're talking. Nimai обрадовался, говорит: наконец-то мы договорились с тобой. What can I take for free? Наконец-то ты меня понял, так что я могу взять бесплатно отсюда. I know you just want to give away for free the rotten vegetables. Я знаю, ты хочешь мне спихнуть сбагрить что-то там сгнившее уже бесплатно. You know the saying, when it's time to give charity, don't give the blind cow to the Brahmin. Ты знаешь, как говорят, когда... You give a cow to a Brahmin, but you give him the blind one. No. You have to give me good things. Я, говорит, на эти хитрости не пойду. Ты знаешь поговорку, когда наступает время давать пожертвования, не давай слепую корову в дар Брахману. Так что не давай мне гниль свою, давай мне все качественное. Я Брахман. So Nimai Pandit would grab some things for free. И набирал себе что-то бесплатного бонусом и убегал. But the strange thing is that this doesn't happen once. Nimai would go there every day. Но что странно, самое странное, что это не единожды случилось где-то в век Господа, там, в день Господа Брахмы. Каждый день он туда приходил, Kolavita Sridhar. And make argument with Kolavita Sridhar for 1.5 hours. Каждый день он приходил и полтора часа вот так торговался, сводил уже Kolavita Sridhar с ума. But Kolavita Sridhar, he never became angry. Но Kolavita Sridhar, он держался, он не выходил из себя, не гневался. When Mahaprabhu was stealing from him, когда Махапрабху крал у него, he just paused for a moment and looked at him. Когда в очередной раз Nimai Pandit пытался что-то украсть, Шридхар просто замер на месте и смотрел на Nimai. He thought, this Gaurakishore, this golden youth is so beautiful. Он подумал, насколько прекрасен этот Gaurakishore, этот юноша. His eyes are like lotus flowers. Его глаза подобны лепесткам лотоса. His hair is beautiful, curly. Такие красивые локоны у него, вьющиеся. The Brahmin thread across his chest is shining like Anantashesh. Браманский шнур на его груди сияет, как Anantashesh. His teeth are like jasmine flowers. Его зубы подобны жасмину. And his lips are shining red from chewing tambu. Вот такие яркие, красные, сочные губы, все окрашенные там соком тамбулы. He has such a physiognomy. I think that in the future
he will be a great Mukta Mahapurush, a great liberated soul. Настолько прекрасен, настолько гармоничное все у него тело, лицо, такие черты лица, я уверен, что он станет Махапурушей. Even though he's harassing me every day, why does my heart feel so much joy? Я не понимаю, мне столько беспокойства каждый Божий день причиняет. Почему все равно я испытываю какую-то непонятную радость при встрече с ним? He could not recognize that that very person, that he's calling his name all night, oh Gopal, Hare Krishna, Hare Krishna. It was that very person coming and arguing with him every day. Shridhar, by the influence of Prada Maya, he could not realize it. Shridhar не догадывался, что тот самый юноша, которого он звал каждую ночь напролет у Говинда, Гопал приходил и проводил столько времени с ним каждый день в этой перебранке, в этих переговорах. By this pastime, Sri Chaitanya Mahaprabhu wanted to show the whole world that material qualifications are no qualification for bhakti. И вот эта лила Махапрабху хотел всем дать понять всему миру, что материальные квалификации в бхакти вообще не котируются никак. One day, Mahaprabhu came with some of his students from the school of Gangadas Pandit. Однажды Махапрабху Нимай пришел не один, а вместе с друзьями школьными со школы Гангадас Пандита. And they were wandering, and they came to Kalavecha Sridhar's house. Они гуляли по лесу и набрели на эту хижину, в которой жил Калавеча Шридар в лесу. This time Nimai was not in a mood to quarrel. И в этот раз Нимаю не хотелось там спорить. He said, "Oh, Sridhar." Он сказал, Шридар. You are worshipping the husband of the goddess of fortune. Поклоняешься супругу богини удачи. Krishna is Madhav, the husband of the goddess of fortune. Madhav, Krishna Madhav, это супруг богини удачи. So why are you so poor? Почему ты такой бедный тогда? You don't hardly have enough food or sufficient clothing. У тебя нет ни еды. В доме у тебя нет одежды нормальной. Look at all the other people in the village. They're worshipping a bloodthirsty Kalima. Вот посмотри на других жителей Навадвипы, которые поклоняются этой Калима. And they're all very rich. They have nice house. Они богатые, у них хорошие дома. Broken heart. А у тебя непонятно, как это лачуга. They have beautiful clothes and so much food. У них очень красивые одежды, изобилие еды в доме. So why don't you be like them and worship the devatas like Kalima? Why are you worshiping the husband of the goddess of fortune? You've become poor. Почему ты не последуешь их примеру и не поклоняешься кровожадной Кали? Зачем тебе бедствовать так? Бери, поклоняйся ей, не надо поклоняться этому супругу богини удачи. Sridhar said, "You see, Nimai, whether you're a king living in a palace eating a big feast, or whether you're a homeless bird wandering from tree to tree." Everyone is passing their life in the same way. А Шридар ответил, Нимай, послушай меня. Неважно, ты царь, который живет во дворце, спит на роскошной кровати, кушает роскошные яства, или ты бездомная птичка, которая перемещается с ветки на ветки, с ветки на ветку другого дерева и клюет какие-то зерна в поле. Все равно все по-одинакому проводят свою жизнь. The king is eating and the bird is eating. And there's no difference in the quality and also the quantity of their sense gratification, actually. То есть все равнозначно чувственно наслаждаются. И царь, и птицы. Количество они кушают равнозначное. И удовольствие они получают равнозначное от этого материального времяпровождения. So I will worship Sri Krishna. Я буду поклоняться Шри Кришне. Chaitanya Mahaprabhu said, "Na danam, na janam, na sundarim kavitam ba jagadisha kame, mama janmani janmani shre bhavatad bhakti ahoyt ki toi." Oh my Lord, I don't want money. Mahaprabhu сказал, Господи, я не хочу денег. Having money is not the sign that you have received Krishna's mercy. Факт того, что у вас есть деньги на счету, не признак того, что вы получили милость Кришны. In fact, if you are a devotee and you want money, then Krishna is. На самом деле. Yasyaha manugrahami hari shaitanam shanay. When I want to give my mercy to someone, the first thing I do is I take away everything from them. Все очень иронично с Кришной, потому что как если вы преданы Кришне и хотите денег, то Кришна ухмыляется и говорит, когда я хочу пролить свою милость на кого-то, я отбираю у него все. Sometimes Krishna gives opulence to his devotees. Sometimes he will take everything away to purify him. Все по-разному, конечно, с разными преданными. Кришна может одарить огромным состоянием своего преданного, но у многих он забирает.
Наданам очистить человека. Наданам. Данам means followers. Данам последователи. Don't think that if a Vaishnava has thousands of followers, that means he has such great bhakti, and one Vaishnava has no followers, so he doesn't have bhakti. This is not correct. Будьте осторожны. Может, не думайте, что тот Вайшнав, у которого там 10 000 последователей, что он великий Махабхагават, а тот, у кого там нет даже 3 учеников, или он в одиночестве катху воспевает там для божеств, что он никто, потому что все может быть наоборот. Кавитам ба Джагадиша Каме, I don't want scholarship. Я не хочу ученности. Don't think that because a person knows all the shastra and is very learned and literate that they must be a great devotee. And someone who is not so learned, he doesn't have devotion. Bhakti does not depend on these things. Бхакти не зависит от ученности. Кто-то может знать все шастры наизусть и цитировать все прекрасно, но не быть истинным преданным. А кто-то может ничего не знать, а в сердце у него живет бхакти. Just because someone can debate and defeat everyone doesn't mean they are great devotees. Ораторство и способности одерживать победы в дебатах тоже не показатель преданности. And someone who does not debate with others does not mean he's not pure. Тот, кто не вступает в дебаты с другими, не значит, что он нечистый преданный. Bhakti is completely transcendental to all these material designations. Бхакти всегда вне всего материального. Все эти материальные. And see, Krishna only accepts those offerings which are given with bhakti. Кришна принимает только то, что мы предлагаем ему с любовью и с бхакти. Krishna said, Патрам пушпам фалам таям йоме бхактя прияджати. Tadasya bhaktuparitam ashnami prayatatmana. If one offers me with love a banana leaf. То есть Кришна довольствуется малым. Вот если кто-то мне там банановый листик предложит, например. A fruit, like a banana. Какой-то плод, например, банан, фрукт. Or a flower. Или цветочек. Like a banana flower. Например, банановый цветочек. And some water. И водички. Then I accept it if it's offered with love. Если это предложено с любовью, я принимаю это подношение. Why does Krishna say I eat? Ashnami means I eat. Ashnami, он говорит, я ем. Why is Krishna saying if you offer me a flower, I'll eat it? Почему он говорит, вы предложите мне цветок, ашнами, я съем его? Because if devotee has so much love, and with that love he gives the flower to Krishna, Krishna accepts the flower, but he is so intoxicated by the love. Потому что когда кто-то с любовью предлагает Кришне что-то, даже цветок, и Кришна настолько охмелен, очарован любовью этого преданного, он просто так по инерции засовывает цветок себе в рот и начинает, как влюбленный человек, он просто блеет и кушает этот цветок. Just like Vidura. You know that once Duryodhan invited Krishna, come to my house tomorrow, and I'll give you a big feast. Помните, когда Дурьодана пригласил Кришну к себе на званый обед? So Duryodhan's servants made a big feast, served in gold and silver plates. И Дурьодан повелел слугам приготовить там великолепный пир. Они там подавали все в золотой посуде. But when the time for the appointment came, Krishna never went. Но Кришна не пошел на этот обед. But uninvited, he went to the house of Vidura. Там его во дворце Дурьодана долго ждали, а вместо дворца Дурьодана Кришна просто незваным гостем пошел в дом Видуры. And Vidura's wife was so excited. Oh, Krishna, please come sit down. Видуры дома не было, была Видурани, жена Видуры, она так обрадовалась, растерялась. Кришна, заходи, конечно, усадила его. Говорит, so Vidurani was also poor. She just had also banana. И так совпало. Они тоже были достаточно бедными. So и у нее в доме только был банан. She wanted to peel the banana, put it on a plate to offer to Krishna, but she was in so much ecstasy. She peeled the banana, threw the banana and put the peel on the plate. Так как Кришна пришел, she was confused. Без предупреждения, и она застала ее врасплох, у нее были только бананы. Она думала, сейчас почищу бананы, выложу красиво на тарелочки и пусть покушает бананов. Но она была в таком восторге, что стала чистить шкурки, шкурки класть на тарелку, бананы выкидывать и поставила эту шкурку перед Кришной. And just as she did that, Krishna had a novel feeling. И как только она предложила ему эти банановые шкурки, Кришна почувствовал прежде неведомое ему чувство. Krishna felt, I'm really hungry. Он почувствовал такой странный голод. I just feel like some banana peel. Он говорит, очень хочется скушать банановую шкурку. Нанопачара критабуджам аат бандо премнаева бхактиридеям читавиддутам сят. Рамананд Рай told to Чайтанья Махапрабху,
that it is the love of the devotee that creates the hunger in the stomach of Krishna. Рай Рамананда объяснил читание Махапрабху, что это любовь преданного, отношение преданного создает голод в Кришне. Remember, bhakti is Krishna's ladini shakti, pleasure potency. Помните, что бхакти это хладини шакти Кришны, это энергия его удовольствия. So there's only pleasure in eating if you're hungry. И еда приятна лишь когда мы испытываем голод. So it is the bhakti in the heart of the devotee that makes the hunger in the belly of Krishna. Только любовь, бхакти в сердце преданного вызывает чувство голода в Кришне. So you can criticize Krishna, he's lampat, but he's lampat because of the love of all the devotees. Можете его обзывать там жадина и так далее, ненасытным, но он таков лампат лишь потому, что из-за любви своих преданных. His jiva lampat is a devotee of the tongue because of their prema. Jiva lampat, он любит вот так кушать все, пробовать, потому что он движим любовью своих преданных. So then Vidurani offered the plate to Krishna. Vidurani поставил тарелочку с шкурками перед Кришной. Krishna took the peel. Кришна взял шкурку и стал кушать. Then Vidura saw what was going on, and he was about to chastise his wife. Krishna said, "Shh, shh." Vidura, к этому моменту вернулся домой и в ужасе увидел, что жена кормит Кришну банановыми шкурками. Он хотел уже поругать жену и отобрать эти шкурки. Because he knew it would give some pain to her heart, so he was enjoying the taste of the banana. Кришна понимал, что она была просто в забвении, в таком забвении, в такой радости, что она вообще не понимала, что она кормит его шкурками. Он не хотел огорчить ее, что она, конечно же, стала бы больно, когда бы она поняла свою ошибку. Later, Duryodhan said, Krishna, oh, I prepared so much food in gold and silver plates, and everything was wasted. Why didn't you come? И, конечно же, раздосадованный Дурьодана позже стал устроил разборки с Кришной, сказал: Кришна, я приготовил столько еды для тебя, и так долго тебя ждали, ты почему не пришел? Krishna said, oh, Duryodhan, a person only eats for two reasons. А Кришна ему ответил: человек кушает лишь по двум причинам, Дурьодан. One, if they're hungry. Первая причина, если человек голоден. Two, if the person who gives the offering has love, then they'll accept. А вторая, если кормящий испытывает сильную любовь к нему, тогда он тоже согласится. I am Atmaram, self-satisfied. Во-первых, я Атмарам, самодостаточный. I have no hunger and you have no love for me, so no need. Я не испытываю голод, а ты меня не любишь, поэтому с какой стати я буду приходить к тебе на обед? So, Patram Pushpam Palam Toyam, Krishna said, I accept offerings given with love. То сам Кришна очень честно признается, я принимаю подношения, сделанные с любовью. But see, Kolavacha Sridhar has so much love, even he's not offering to Nimai Pandits. But Nimai is grabbing, and he's saying, no, I'm not offering to you, give it back. And he's still trying to get it. This is the extent of the prema of Kolavacha Sridhar. А Kolavacha Sridhar столько любви, что он даже не предлагает, а Кришна в облике Nimai Pandita силой отбирает у него. Ему так хочется забрать это все у него, все эти подношения. Бхактера дравья прабу кари кари кай, а бхактера прабу дравья улатина чай. It is said that if a devotee has love, then Krishna doesn't wait for the offering. He'll come and take it by force. То есть говорится, считается, если у преданного много любви, Кришна даже не станет дожидаться, пока преданный там успеет сделать подношение, Кришна силой отберет все сразу. But for the non-devotee, even if they make offering, Krishna will not take it. А если кто-то не преданный, даже если там что-то очень пышное подношение такое сделает, Кришна ничего не возьмет. Just like Braja Gopis. Подобно, когда в Раджа-гопи, when Braj Gopis have a very delicious rasagula, приготовят какую-то очень вкусную расагулу, and they're sitting in a kunj with Sri Krishna. И сидят в кунже со Шри Кришной. Oh, Shyamasunda, this rasagula is so delicious. Гопи говорит, Кришна, эта расагула такая вкусная. And they go to offer it to the mouth of Krishna. Кришна, and just when Krishna is about to eat it, they go. И гопи начинает подносить расагулу ко рту Кришны. Кришна широко раскрывает рот, чтобы съесть расагулу, и в последнюю секунду гопи забирает расагулу и сама съедает ее. This is more than offering. Это еще лучше, чем подношение. Mm-hmm. Why? Почему? Бхактера дравья прабу кари кари кай. Кришну take by force then. Что это уже приглашение, а не подношение, что Кришне придется силой забрать эту расагулу. Вриндаван Хайлада ки. So, Nimai Pandit came with all of his friends to the house of Kolavacha Sridhar. Nimai Pandit пришел со своими друзьями в хижину Kolavacha Sridhara. And he was telling him, oh,
Why you worship Krishna yourself, or you should worship the devatas like others? И вот задавала бы эти вопросы. Ну зачем ты такой бедняк? Хватит поклоняться этому Кришне. Поклоняйся уже Дурге, как все, и живи нормально. So then, Nimai was saying, oh, what's that on your roof? А потом Нимай сказал, а что это там я вижу на твоей крыше? Give me that pumpkin. А ну-ка дай мне эту тыкву. No, you should go. Жена сказала, ладно, мальчики, погостили, хватит, пора идти вам. Nimai said, look, I'll go. Нимай сказал, да не надо меня торопить. But first, just first. Я уйду скоро. I promise I'll go. Я обещаю, что я скоро уйду. But first, Shida, I want you to tell me honestly. Но Шида, перед тем, как я уйду, я тебя прошу, скажи мне честно. What do you think about me? Что ты думаешь обо мне? Tell me the truth. Скажи мне правду, Шридар. Калаведжа Шридар said. Калаведжа Шридар сказал. You are a Brahmin. Ты Брахман. So you are Bhusura, like a god on earth. Ты Бог на земле. Like an expansion of Vishnu. Ты экспансия самого Вишну. Brahman is guru of all the castes. Брахман это гуру для всех остальных каст. Сакшат Харитвена Асумаста Шастри. So you are like God on earth. Ты подобен Господу на земле. So you are very honorable too. Ты достоин моего почтения. Ты достопочтенен для меня. Nimai Pandit said wrong. Nimai Pandit сказал неправда. I'm not a Brahmin, I'm a Gopal. Неправда, я Гопал, а не Брахман. And the Ganges is my maidservant. А Ганга моя служанка. Калаведжа Шридар said, go, just now. Калаведжа сказал, все, хватит, пошли, мальчики, пошли, идите. You become so restless. Хватит, безумствовать тут. So even Krishna was coming, he's chanting the name of Krishna all night. Krishna's coming to him and say, I am Gopal. Как смешно. Он всю ночь напролет, каждую ночь зовет Кришну, плачет, страдая в разлуке с ним. Кришна приходит, говорит, я Гопал. But because of the Madhurya Leela of Navadvip. That means sweet human-like pastimes. No one knows that Nimai is Бхагаван. Потому что лила Господа, тут человекоподобный, Нарава, никто не знает о том, что Нимай это сам Господь. Some people think that Jagannath Puri is higher than Navadvip. Многие вайшнавы, многие люди считают, что Джаганнатха Пури возвышеннее Навадвип Дамы. In Puri everyone knows Mahaprabhu is Bhagavan. В Пури все знают, что Махапрабху это Бог. So the height of the praying is not dependent on you stretching out and being 20 feet long or turning into a tortoise like the pastimes in Puri. There's some opulence in this. Поэтому нужно понимать, что там айшварии очень много в лилах в Пури, когда Махапрабху тело растягивается или сжимается, как черепашка. И вот все вот эти проявления, это не симптоматика высоты премы. The sweetness of the love. Сладость любви. Depends on lokik sadbandhu batsambandhu. Having a natural human-like relationship with Krishna. Сладость любви зависит от локик сатбанду батсамбанда, от человекоподобных, родственных, близких, дружеских отношений с Кришной. After some time, через некоторое время, Mahaprabhu was in Shiva Sangam. Nimai Pandit сидел в Shiva Sangam. And he sat on the singhasana of the deities of the Shiva Thakur. И в тот день, когда он столкнулся, отодвинулся шалграм Шилы с алтаря и сам сел на алтарь. He did his Sat Praharya Mahaprakash, the great revelation, for 21 hours. И вот это Сат Прахария Махапракаш, это лила, великое откровение божественности Махапрабху, которое он являл в течение 21 часа. He told Marigupta, look at me! То есть он огласил тогда всем преданным, что он Господь, и он звал... Showed his form as Lord Ramachandra. Каждого преданного к себе, говорил, Марарегупта, посмотри на меня, и предстал перед ним в облике Господа Рамы. So in this way, he was showing to all the devotees, the revealing their identities and revealing he is the embodiment, he is avatari, the source of all avatars. Так как с ним были преданные, которые преданы различных ипостасей Господа, различных аватар, и Махапрабху, будучи аватари, источником всех экспансий аватар, каждому преданному являл определенную ипостась и раскрывал свои определенные отношения с этим преданным. So Shriva Sangam is in Mayapur. Shriva Sangam расположен в Майяпуре. And the house of Калаведжа Шридар is right on the border between Mayapur, Pantadweep and Simantadweep. А хижина Калаведжа Шридара как раз на границе между Майяпуром и Симантадвипой. And at that time, the associates of Mahaprabhu, they did not know
this great devotee because he would live alone. He was a very private person. Definitely recognize his greatness. Время все великие вайшнавы, ближайшие спутники Нимай Пандита, не знали о голове Чистидари, потому что никто его не знал. Он был очень скромным, он был великим вайшнавом, но никто особо не знал. Махапрабху said, bring Голове Чистидар. И вдруг Махапрабху сказал, позовите Голове Чистидара сейчас. I will reveal myself. Я хочу явить себя ему. So then the devotees set off. Mahaprabhu told them where to go. They said, don't worry, just go into the forest when you hear someone screaming, Hare Krishna, Hare Krishna, you'll know. Никто не даже не знал, кто такой Головеча Шридар и где его искать. Снимай Пандиту пришлось объяснить, куда идти в лес, сказал там, услышите громкие вопли Харе Кришна, и идите на вот этот крик и найдете. Это тот, кто кричит, это Головеча Шридар. So from Srivasangam, a group of devotees set off going through the jungle. И несколько преданных вместе группой побежали из Шривасанга туда, в джунгли, искать этого Головеча Шридара. Вначале они прошли через общину, где жили торговцы. And then they went through the community of weavers. Потом ткачей. And then they went into the jungle. Потом вошли уже в джунгли. Where there is the mango trees and banana trees. То есть уже вышли из поселка и пошли туда в манговые сады, туда в заросли. And in the darkness of the night, in the forest, in the distance, they could hear someone, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Действительно, вдали они слышали в темноте, из джунгли доносились до них вот эти Hare Krishna. That must be Голубеча Шридар. Они подумали, наверное, там действительно расположен его дом. So they came there and opened the door. Они нашли его хижину, открыли дверь. And they said, Голубеча Шридар. И сказали, о, Голубеча Шридар. Mahaprabhu is calling you. Mahaprabhu призывает тебя. And when he heard the name of Mahaprabhu, Голубеча Шридар fainted in ecstasy. И когда Голубеча Шридар услышал Махапрабху, он просто потерял сознание. They said, what shall we do now? Они думали, а теперь что делать? Он без сознания. Mahaprabhu told us to bring him. Махапрабху просил нас привести его. Okay, you hold his legs, we'll hold his hands. Ладно, принесем его тогда. He was unconscious and they were carrying him. Взяли за руки, за ноги и потащили его к Махапрабху. Finally, they brought him into Shivasanga. Принесли его без сознания туда в Шривасанга. And they put him down in, unconscious in front of Mahaprabhu. И положили прямо так без сознания перед читанием Махапрабху. Mahaprabhu said, Shridhar, get up and look at me. Махапрабху стал звать его, Shridhar, вставай, посмотри на меня. And hearing the loud vibration of Mahaprabhu's voice, Голубеча Шридар opened his eyes and he looked. And instead of seeing Nimai Pandit, he saw Shyam Sundar. И Шридар открыл глаза на зов Махапрабху и перед собой увидел не Нимай Пандита, а Шьяма Сундар Кришну. Playing the flute. Кришну, играющего на флейте. With Balaram Prabhu on his right side. И рядом с Кришной стоял Баларам. Surrounded by cows. Справа. И вокруг них были коровы. He saw Brahma and Shiva in the sky offering stavan stuti. Он увидел Брахму, Шиву. Дхама Савра, о, чити ракшасадрух. Которые молились Кришне с небес. And when he saw this, he fainted again. Эту удивительную трансцендентную картину он снова потерял сознание. Mahaprabhu said, Shridhar. Махапрабху сказал, Shridhar. Offer me some prayers. Помолись мне. Вознеси молитвы мне. Then Shridhar said, I don't know any prayers. Shridhar опять присел, говорит, да я не знаю никаких молитв. Mahaprabhu said, you just try. Попытайся сказать что-нибудь, Шридар. So he held Jaya Jaya Jagannatha Sutta Jaya Vishwambar. Он стал что-то придумывать на ходу. Jaya Jaya Jagannatha Sutta Jaya Vishwambar. All glories to the son of Jagannath. All glories to Vishwambar. Что-то спровизировал там. Вся слава сына Джаганнатха Вишвы. Вся слава Вишвамбару. And he spontaneous of beautiful prayers of the Nimai Nama Mala. The garland of names of Nimai Pandit. И спонтанно сочинил такую молитву, состоящую как гирлянду из имен Нимая. So Mahaprabhu was very pleased. И Махапрабху был счастлив видеть своего преданного. He said, Shridhar, ask for a benediction. И сказал, Шридар, проси у меня благословения. He said, I don't want any benedictions. Шридар сказал, я ничего не хочу. I'll give you the Astasiddhi, 8 yogic perfections. Махапрабху сказал, давай тебе дам Астасиддхи, 8 мистических сил йоги. I don't want Astasiddhi. Не хочу Астасиддхи.
He said, I'll give you the position of Lord Brahma, highest position in the universe. А хочешь должность Господа Брахма? Это лучшая должность во Вселенной, выше. I don't want any position. Нет, не хочу никакой должности. He said, I'll give you liberation. Давай тебе дам освобождение. I don't want liberation. Я не хочу освобождения. Mahaprabhu said, I'm ordering you, ask for something. Mahaprabhu сказал, так, я приказываю тебе, попроси меня о чем-то. I want to give you a benediction. That will please me. If you want to please me, just ask for something. Я должен тебе что-то дать. Это порадует меня, поэтому ты должен порадовать меня, дав мне возможность дать тебе что-нибудь. Проси. So then Kulaveja Sridhar, he was crying. Kulaveja Sridhar разрыдался. Please give me that benediction. That Brahmin boy who used to argue with me for 1.5 hours every day over the price of pumpkin will be my lord birth after birth, and may I always have love for his lotus feet. Тогда благослови меня на то, что этот юный брахман, не мой пандит, который каждый день по 1.5 часа торговался со мной о цене тыквы или банановых листьев, чтобы он был моим покровителем из жизни в жизнь. You see, seeing Krishna as Bhagavan, as God, oh, this love is not so high. Видеть Кришну как Бхагавана, как Бога, эта любовь не будет такой сладкой. But seeing Krishna as Gopal, увидеть Кришну в облике Гопала, or seeing Nimai as the Jagannath Sutta, the son of Jagannatha Mishra, или воспринимать Махапрабху как сына Джаганнатха Мишры, this is the sweetest nectar. То есть иметь отношение с Према Амрита Сумудре Маджан, sinking in the ocean of the nectar of love. Вот это Мадури гораздо слаще Айшвари божественности. So then Mahaprabhu said, Tathastu. Махапрабху сказал, да будет так. So when Mahaprabhu did the first big Maha Sankirtan to go to the Chankasi's house. И когда Махапрабху повел всех преданных к дому Чанкази, Харинам Санкиртанам. Then after delivering the Chankasi, he continued the kirtan through the forest to the house of Kulaveja Sridhar. И после того, как он благодетельствовал Чанкази, он продолжил с киртаном в сторону леса, где жил Калавича Шридар. So that place, there's a beautiful orchard of mango trees, and all the devotees after Sankirtan, they used to lie down on the ground beneath the mango trees. И там в манговой роще все преданные легли на землю отдохнуть после Харинам Санкиртаны. So that place is called Vishramstan, the resting place of Chaitanya Mahaprabhu Sankirtan party. И вот эта манговая роща называется Вишрамстан, место отдыха Читание Махапрабху, ну, внимай пандита и преданных после Санкиртаны. So every year we go and we rest under those trees. Каждый год мы лежим на земле там под сенью этих манговых деревьев. But this year we could not go because it was raining so much. В этом году дождь помешал нам. If you were lying under the trees, you would assume your Varaha avatar. Если бы там легли сегодня под деревом, мы бы приняли свой облик Варахи аватары. So this evening we have gone there only by heart. Поэтому в этом году мы туда сходили только сердцем. But if you come back next year, we'll go there also. Вы вернитесь в следующем году. И обязательно мы туда попадем в солнечный день. So when Mahaprabhu arrived there, the devotees were resting, and Mahaprabhu was feeling very thirsty. И когда все преданные подошли к мангову, зашли в манговую рощу, Махапрабху испытывал сильную жажду. So Kulaveja Sridhar had an old rusty iron pot with holes in it. В хижине Kulaveja Sridhar был старый такой кувшин, весь ржавый, с дырками. And he used to drink water from there. Он сам пил воду из этого кувшина. So when Mahaprabhu saw the old rusty iron pot of Kulaveja Sridhar, he took it and. Когда Махапрабху увидел старый ржавый кувшин Kulaveja Sridhar, он подбежал, схватил его и напился воды из него. And while he was drinking, tears of love were coming down the face of Mahaprabhu, and Kulaveja Sridhar was saying, "Stop, stop! That's not for you." И пока он пил эту воду, слезы и любви струились из глаз Махапрабху. А Kulaveja Sridhar пытался остановить его, говорит, это не для тебя, это не для тебя. Mahaprabhu wanted to show if you drink the water, remnants of a pure devotee, then you will get prema. Махапрабху показывал эту значимую ценность остатков пищи или воды чистого преданного. То есть если мы почитаем воду после чистого преданного, мы получим Кришна прему обязательно. After that, every day Mahaprabhu would do Nagar Sankirtan through the towns, and he would always end there
at the place of Kolaveta Shrida undressed. С того самого дня Махапрабху проводил Харинам Санкиртану Панавадвипе каждый день и всегда заканчивал на том самом месте Манговой рощи рядом с домом Калавеча Шридара. Then one day the day came when Mahaprabhu decided, tonight I will leave Navadvipa and go to take sannyas. Наступил день, в который Махапрабху решил, что сегодня вечером я покину Навадвипу. Оставлю всех и приму саньясу. So Nimai Pandit, Nityananda Bhu Advaita Acharya, Gadada Pandit, and all devotees, they were doing Nagar Sankirtan through the streets of Navadvipa. Панчатада вместе с преданными танцевали и пели по улицам Навадвипы. Gai Gaura Madhur Swari. Oh, the villagers were coming out and giving gifts to Mahaprabhu. Жители Навадвипа выходили на улицы, приветствовали Махапрабху, дарили ему какие-то подарки. The garland makers were coming and giving garlands to Mahaprabhu. Продавцы гирлянд выходили и предлагали гирлянды, одевали на Махапрабху. A milkman came and gave some milk to Mahaprabhu. He was passing to his associates. Молочник вышел и подарил бидончик молока Чайтанье Махапрабху, вручил кому-то из его спутников в руки. And on that day. В тот самый день Kolaveta Shridhar came forward from the crowd and gave Mahaprabhu a pumpkin. В тот день Kolaveta Shridhar вышел, такая созрела, такая красивая тыква у него на крыше, и он сорвал ее и вышел и подарил эту тыкву Махапрабху. Mahaprabhu was surprised. Махапрабху удивился. He said, "Oh, where did you get it from?" Он спросил, где ты достал эту тыкву? He knows. Он знает прекрасно, где он достал эту тыкву. And he accepted it and он принял этот дар. He was thinking, и подумал. Tonight I'm leaving. Но сегодня я покину Навадвипу. But I cannot go without tasting the pumpkin that was offered with love by Kolaveta Shridhar. Но я не могу идти, не почтив вот эту любовь Kolaveta Shridhara в форме этой тыквы. So he told one devotee, give this to Sachimata along with the milk. And cooking the pumpkin together along with the milk, she should make at once dudlukluki. И он сказал тогда, попросил одного из преданных тут же отнести тыкву маме Шачи с молоком одним, которое подарил молочник, чтобы она приготовила дуд-лук-луки, его любимое блюдо, такую тыквенную кашу с молоком. Он решил, что он этим поужинает сегодня. And that was the last time Kolaveta Shridhar saw Mahaprabhu in Navadvipa. Это была последняя встреча Kolaveta Shridhara с Махапрабху в Навадвипе. Mahaprabhu became very cruel, making his heart like a stone, and ran away to Katwa. Сердце Махапрабху стало каменным, и он убежал из Навадвипа, отправился в Катву. And Kolaveta Shridhar every day was in the marketplace and crying because Nimai Pandit was not coming and quarreling with him. А Kolaveta Shridhar каждый день сидел на рынке, продавал свои бананы и ждал Nimai Pandit. Nityananda Prabhu tricked Mahaprabhu and brought him back to Shantipur. Nityananda Prabhu хитростью заманил Чайтанью Махапрабху обратно в Шантипур. And when Kolaveta Shridhar heard the news, he said, Hari Bol! And he ran to Shantipur. И когда Kolaveta Shridhar узнал эти новости, он громко закричал от радости и бегом бросился бежать в Шантипур, чтобы увидеть Nimai Pandita. And every year,
At the time of Rath Yatra festival, Kolave Chashida used to walk almost 1,000 kilometers to Puri to see Chaitanya Mahaprabhu. И позже каждый год вместе с преданными из Навадвипа он пешком шел 1000 километров из Навадвипа в Пури, чтобы повидать Чайтанью Махапрабху там. But Mahaprabhu always used to send the Navadvip basis back after 4 months of Chaturmasa, send them back to Navadvip. Махапрабху не давал жителям Навадвипа задерживаться в Пури. После 4 месяцев в Чатурмасе он всегда просил их вернуться домой из Пури. So when Nityananda Prabhu was taking very young Jiva Goswami on parikrama, and they came to the border of Mayapur, then Nityananda brought Jiva Goswami there to have the darshan of Kolave Chashida. И когда Шри Нитянанда Прабху привел юного Джива Госвами на парикраму на Вадвипдаму, он привел его в Майяпур и подвел его к тому месту, где жил Kolave Chashidar. So Kolave Chashidar's house already was half fallen down, so after some years it completely fell down. То есть уже изначально хижина Kolave Chashidar была старенькая вся. But our Prabhupada, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur discovered that place again and had one small hut made there so everyone can go and give respect to this great Vaishnava Kolave Chashidar. Со временем, конечно, эта хижина развалилась вообще, и это место было потеряно, утрачено, но наш Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур заново разыскал то место и как установил там монумент, чтобы все преданные могли прочитать Kolave Chashidar. Among all the coward boys in Krishna Leela, there are 12, the Dwadash Gopals, who are the most close to Krishna. Среди всех пастушков есть Двадаши Гопалы. Во Врадже есть 12 самых приближенных пастушков. Among them, one is named Kushamasava. And Kolave Chashidar is the incarnation of that coward boyfriend. Kolave Chashidar, один из этих 12 приближенных пастушков, друзей Кришны. Shri Mayapuranta Dvipargama ki jai. Shri Simanta Dvipargama ki jai. Shri Kolave Chashidar ki jai. Shri Nimai Pandit ki jai. Bhuvana Mankareshi Harinam Sankirtan ki jai. Jai Gaur Premanande. Shiva Gurudev ki jai.